Осенней ночью бледен и небрит, как после всенародного гуляния я возвращаюсь к женщине. Стоит глухая ночь, стоят глухие здания, стоит фонарь на мокрой мостовой, стоит луна, роняя свет свой тусклый, стоит троллейбус, урна, постовой, стоят часы на старой башне Думской. Стоят часы. Ну, это ли не ересь? Когда бы я на Невском не бывал, они всегда названивали через 15-минутный интервал. Теперь стоят. Гул времени затих. Все замерло вокруг. И поневоле стоят Кутузов и Барклай де Толли на постаментах каменных своих. Стоит в Неве чугунная вода, стоит речной трамвайчик у причала, стоят 70-е года, и только я, беспечный и усталый, неудержимо прохожу сквозь ночь, движением своим не обольщаясь, поскольку тоже постоять не прочь, но к женщине, к любимой, возвращаюсь.